привет! В общем, в машине появился такой вот неприятный звук, который усиливается в морозную погоду. Но так как сейчас на улице минус 5 градусов, то особо его не слышно. Так, лежачий полицейский. Очень неприятный звук подвески. Повторюсь, он усиливается в морозную погоду. Долго искали в сервисе, и все-таки данный звук нашли, причину данного звука. Очень неприятный звук. На улице минус 10 градусов, и чем холоднее на улице, тем сильнее этот звук. Сейчас еду в автосервис менять втулки стабилизаторов. Заказал втулочки в диаметре немного поменьше. Конкретные цифры сейчас я не помню. Потому что буквально месяц назад менял втулки стабилизаторов на новый оригинал, и звук только усилился. Как пишут на форумах, сама тяга, ее вот диаметр со временем изнашивается, в диаметре тяга становится меньше, и вследствие чего, когда устанавливаешь новую втулку стабилизатора, появляется зазор, и этот зазор издает вот такой неприятный скрежет звук. Сейчас поменяем и снимем новое видео. На данной фотографии вы видите металлические скобы, которые я также купил новые, потому что, со слов мастера, то есть это была его рекомендация поменять данные металлические скобы, потому что между втулкой стабилизатора и данной скобой мог образоваться маленький зазор, который мог стать также причиной данного неприятного звука. Все те детали, которые я поменял, вы видите на данной фотографии: две металлические скобы, две передние втулки стабилизатора и две задние втулки стабилизатора. Передние и задние втулки стабилизатора от оригинала отличаются тем, что они имеют меньший внутренний диаметр. Так как за годы эксплуатации автомобиля металлические тяги стабилизатора явно немного изнашиваются, и на нее уже нельзя будет установить втулку стабилизатора стандартного размера. Просто-напросто не будет плотного контакта между втулкой стабилизатора и самой тягой. До того, как появился этот неприятный звук, я менял втулку стабилизатора на оригинал, и буквально проездил месяц, и появился вот этот вот неприятный скрип подвески, который вы, собственно говоря, видели. И вот самое интересное, когда вот данный звук появился, я уже хотел сразу, без раздумья, не разбираясь, даже не смотря под машину, не залезая, не прислушиваясь, хотел сразу просто купить стойки. Передние стойки поменять, потому что на прошлой машине у меня такая же проблема была. Такой же был скрежет, скрип, и на той машине как раз полетели стойки. А в данном случае, что самое интересное, стойки целые, не вытекли, все нормально, а именно вот те детали, которые я вам сейчас показал на фотографии, эти самые детали и явились причиной данного звука. Съездил я, значит, в автосервис, поменяли втулки стабилизатора, передние, также задние.
вот что, собственно говоря. Проезжая лежащие полицейские, никакого шума постороннего нет. Всем спасибо за просмотр. Если вам было полезным это видео, ставьте большой палец наверх. Всем счастливо.